Словения под дождем – это другая реальность. Когда небо затянуто тучами, а капли стучат по стеклу, дороги становятся кинематографичными. Мы едем сквозь горы, туманные перевалы, мимо зеркальных озер и древних замков. Люблино, мокрая от дождя, еще уютнее, а альпийские деревушки выглядят как из открытки. Дождь не повод останавливаться. Напротив, он делает путешествие еще атмосфернее. Так что садитесь в машину, включайте музыку и просто наслаждайтесь этим моментом. Потому что дорога в дождь – это не просто путь, это эмоция. Если вы еще не подписаны, то, скорее всего, больше не увидите моих путешествий по дорогам Европы. Подписывайтесь, чтобы не пропустить самое интересное.